итальянскую музыку. Песня про Петербург. Что, в общем, не так уж и неестественно. Есть на планете город Питер, он поделен на острова. Будь в алфавите больше литер, я бы сложил из них слова. Склеил бы опус я и даже целый бы эпос развернул. Благо недавно в Эрмитаже я вдохновенье подчеркнул. Вздулась вдруг в ненастье мне зайти в Эрмитаж. Взял и зашел, а на стене висит персонаж. Малосаметный глазу ярких между личин, но среди прочих сразу я его отличил. Щеки и лоб его багровый, сил он полон и огня. В цирке он мог бы гнуть подковы и бы кроветь подковы дня. Стать бы он дельный мог сановник, важно смотрелся бы в седле. Был бы в пехоте он полковник и канонир на корабле. Мог бы он все на свете, вон какой говорит. Плохо, что на портрете он сидит и молчит. Ибо герой без жеста схож неведомо с чем. Повесть моя не с места, что ж пойду и поем. Неповторим и одинаков, город шумит, течет Нева. Жаль, в алфавите мало знаков, я бы сложил из них слова. Я разместил бы все по полкам, распределил бы мишуру. Но персонажу бой хоть волком дело никак не подверну. Время летит, бумага терпит, кто виноват. В Питере шум и влага, Эрмитаж на расхват. В зале привычный фоном став красуется холст. И персонаж на оном брав беспечен толст. Уж с тополей, дубов и буков желтая падает листва. Нет в алфавите нужных буков, чтобы сложить из них слова. Способа нет добиться толка от персонажа моего. Все потому, что был он только лодырь и больше ничего. Да никаких не делал, дел он я узнавал. Целую жизнь пил, ел он, пел он и танцевал. Но на холсте прекрасно всплыл из небытия, хоть и гулятый праздным был, как Моцарт и я. Перья долой подать, фужеры, фрукты и музыку сюда. Будем бездельничать, маншеры, будем лениться, господа. Но, несмотря на нашу леность, много веков пускай подряд ценят потомки нашу ценность и с замиранием хранят. Организуя стаи, пусть повсюду не раз правнуки наши наизусть цитируют нас. И над рекой Невою масс народных толпа пусть вознесет главою нас превыше столпа. Па-па-па-па. Плясовая песенка любовная, чрезвычайно нежная. Никакой жасмин под окном не пах, ни один в садах соловей не пел. Паче страсти жаждала ты вражды, я любил тебя, я сказал, из боли. Там и сям настроил я кривостей, зарядил, чем следовало, стволы, карту мира вычертил в двух тонах, разместил на ней силуэт орла. Не смущал меня проливной напал, фейерверк убийственный не страшил. Я хотел увидеть твою страну, я мечтал замерзнуть в ее снегах, в генеральском раже свинцом царя. В то же время думал я вот о чем, если вдруг у нас родилась бы дочь, почему бы ее не назвать Мари? Это было мощно, кто кого. Кроме шуток в дребезги, чья возьмет дорогой воздушно-морской масштаб, агентура в консульство всей земли. Я в потемках дымных терял глаза, от борьбы тупел, зарастал броней. Ты роняла в пыль аромат и шар, изумруды, яхонты, жемчуга. Но и в самом, что ни на есть, аду в толкотне слепых полумертвых войск, ты казалась все еще столь жива, что пресечь огонь я не мог никак, и гораздо больше.
после, когда пожар сам собой стал опадать и лететь, ты хранила столь еще свежий блеск, что, смотря в дневной лес, ходил с ума, отовсюду видно средь руин. Ты была немыслима, как цветок, не берусь конкретно сказать, какой. Полагаю все же, что иммортель. Дезертир последний исчез в тылу, и остались мы, наконец, одни. На плацдарме, словно в Эдеме вновь, по набелым я утопил в ручье. Золотой сорвал с рукава шеврон, силуэт орла завещал в музей. Карту мира выбросил просто так, если хочешь действуй, дозоров нет. Применяй картечь свой, Бог с тобой. Подойди и выстрели мне в лицо. Контракт.